Привет! Сегодня у нас на обзоре будет мобильный пылесос, автомобильный, мобильный. Так выглядит его кейс. Относительно удобный, очень прочный. По типу материал выполнен как чехол черепаха для фототехники, для зеркальных фотоаппаратов. Плотный, хорошего качества. Есть лямочка для переноса, замочек. Ну и, собственно, сам пылесос в комплектации подойдем позже. Он у меня уже был в эксплуатации. Тем самым я вам подробно расскажу, стоит ли его приобретать или нет. Стоимость его варьируется от 1500 рублей до 5000. Какого качества будет пылесос за 5000 и за 1500, я не знаю. У меня, наверное, среднего качества пылесос, так как приблизительную стоимость я знаю, это порядка 3-3,5. И опять же, это ценник на маркетплейсе. Соответственно, себестоимость его гораздо ниже. Вот уже появились у меня вот такие царапины. Ну, эксплуатирую я его как положено. И в автомобиле, и мототехника есть. Очень удобно, кстати, продуть им кофры, подседельное пространство, бардачки. Для начала продуть. Из этого отверстия здесь вставляются насадки, несколько насадок, благодаря которым длинная насадка. Да, собственно, вот комплект его. И есть короткая насадочка вот такого плана, чтобы подвес было удобнее. И есть длинная насадочка. Я пользуюсь длинной, так как думаю, как в физике, да, чем длиннее ствол, тем сильнее поток воздуха. Поэтому пользуюсь длинной трубочкой. Вот. Вот так это выглядит. Отсюда происходит с помощью такого маленького моторчика всасывание, втягивание воздуха. Отсюда выдув происходит. Вот так вот будет. Достаточно сильно. Можно даже по коже видеть. Это третий режим. У него всего есть 3 режима. Долгим нажатием он включается. Первый режим уже неплохо дует. Какой-то мелкий мусор, например, в клавиатуре ноутбука можно выдуть. Или компьютера. Второй режим и третий режим. Далее. Он удобно, помимо этого, еще складывается. Вот таким путем. Компактно, удобно складывается, помещается в чехол. Но таким образом его туда-сюда клацать я не советую. Почему? Потому что, ну, мы все знаем, какого качества любая китайская проводка. Если это там хотя бы не производитель Xiaomi, например, фирмы. То есть здесь стоит, скорее всего, элемент питания. И к нему приходит провод. Провода как минимум 2, которые со временем могут на месте пайки, либо путем скручивания просто порваться изнутри, придется потом ремонтировать его. Я не думаю, что там что-то сложное, серьезное, все самому можно будет отремонтировать, но тем не менее, зачем эта возня? Да, индикация у нас есть аккумулятора. Коротким нажатием можно посмотреть, насколько заряжена у нас батарея. Далее, что? Как пылесос он работает только с такой насадкой. Здесь у нас уже есть пыльный грязный фильтр. В комплекте идет 3 фильтра. Один вот чистый у меня остался. Первый я выбросил. Он испортился. Но вообще там я его сам, можно сказать, раскурочил. Вообще фильтры крепкие, их можно стирать. Вот так они выглядят. И есть 2 способа его чистки. В общем,
Устанавливается насадка пылесоса вот таким вот образом. Можно непосредственно прям так и пылесосить. Сила втягивания у него приличная. На третьем режиме особенно. Если хотите в эконом режиме пылесосить автомобиль и не ждать, когда он сядет, а садиться у него есть самый большой минус — это емкость аккумулятора. Садится он очень быстро на третьем режиме. Поэтому лучше всего пылесосить на втором режиме, когда загорается индикатор желтым. Тогда вам хватит попылесосить полностью большой седан, даже с багажником. На третьем режиме приблизительное время эксплуатации составит, наверное, минут 15. За это время у меня тоже получается убрать машину, но опять же, это если вы никакой не грязнуля, там, допустим, когда у вас машина сильно загрязнена, тогда, конечно, вы за одну зарядку не успеете попылесосить этим пылесосиком весь автомобиль, плюс у вас фильтр будет забиваться каждые, там, не знаю, наверное, 5 минут. Вот таким способом он чистится. Так открывается. Здесь есть клапан резиновый. Это для быстрой чистки. Открыли, высыпали там на улицу, грубо говоря, или в мусорку. Закрыли, пылесосите дальше. Чтобы хорошо почистить фильтр, нужно снять эту насадку, достать фильтр целиком и выбить ее. Либо же еще лучше, конечно, помыть, постирать. В комплекте есть щеточка, которой вы можете все пазы почистить, там с мылом помыть. Ну, переусердствовать, я думаю, тоже не стоит, потому что фильтры эти продаются, если что. Да и этих вам хватит на долгое и долгое время. Вот такой кабель зарядки у него идет, кабель питания. Да, кабель питания у нас Type-C. Фильтр. Type-C кабель. Блока зарядки, естественно, никто не кладет сейчас. Такая насадка для продувки. Да, дует он, конечно, не как компрессор там на мойке самообслуживания, которым вы пользуетесь, но все равно достаточно сильно, мощно. Я еще раз говорю, таких моделей очень много, и очень много продается на Авито. То есть кто-то, скорее всего, попользовался, ему что-то не понравилось, и выбрасывают их на Авито за буквально 500 рублей, там продают их. Ну, мне кажется, просто есть такая же техника более низкого качества, и по ней даже видно, потому что либо нет индикации, либо кнопка сделана в другом формате. По типу вот как в фикс-прайсах есть тоже пылесосы, которые никуда не годные, там я не знаю, кто ими пользуется, для чего их вообще приобретать. Ну и самый главный аспект, мне он достался как подарок, поэтому дареному коню в зубы не смотрят, я рассматривал пылесос Xiaomi, но там не настолько много насадок удобных, он ничего, по-моему, там не надувает. Но опять же, я уже точно не помню. Сюда в основную насадочку вот такой вот формы пылесоса вставляется насадка для того, чтобы удобно ровные поверхности пройти, какой-то диван попылесосить там. В доме, в комнате что-то тоже можно использовать. Удобная насадочка. Щеток здесь никаких нет. Здесь просто есть такие выступы, чтобы не притягивало сильно воздухом. Дальше вот такая щеточка тоже, это в насадку пылесоса вставляется, чтобы тоже пройтись где-то пыль, вышкрести, так скажем. А вот такая насадочка, это уже на выдув. Она устанавливается для того, чтобы тоже пройти щеточкой какие-то пазы и выдуть весь мусор. Тоже очень удобно пользовался. Далее, такая насадка-удлинитель вставляется в основной тоже пылесос. Ею очень удобно залазить под сиденье, во все выступы. Ну,
Я думаю, все, кто моет свою машину сам, прекрасно это понимает. Такая насадка. Переходник. Далее вот этой насадкой, если честно, я даже не пользовался. Я не знаю, куда она вставляется, что. Возможно, когда что-то понадобится, потом буду разбираться. А так, на самом деле, я и не пользовался, не знаю, что это такое. Может быть, потом пригодится как-то. Вот, скорее всего, вот так она вставляется обратным путем и сюда. Хотя фиг его знает, не буду голословить. И вот эта насадочка, это для накачивания шариков. Вот. Также можно попробовать накачать и матрас, но я сомневаюсь, что полного заряда аккумулятора хватит. Ну, скорее всего, хватит для накачивания вашего матраса, например, спального, да, там какого-нибудь, либо пляжного. Но вероятнее всего, очень плотно его накачать не получится. Шарики он дует спокойно, раздувает, надувает спокойно. Но матрас, вероятнее всего, накачать полностью, плотно не получится. Можно с помощью насоса, так как это целая тренировка, накачать сначала этим пылесосом основную часть матраса, да, я думаю, он надует спокойно. А докачать уже плотно просто насосом комплектным физически. Гораздо легче будет это сделать, чем мудохаться все это время вручную насосом. Итак, к характеристикам давайте подойдем. Вот такая у нас бумажечка, она уже потрепанная, я же говорю, я пользуюсь. Гарантию на 1 год дает продавец. Ею мне, слава богу, не пришлось пользоваться. Вот такие у нас есть характеристики. Номинальное напряжение 11,1 вольт. Номинальная мощность 5 вольт 2 ампера. Емкость для пыли 0,2 литра 200 грамм. Тип интерфейса Type-C я уже сказал. Материал корпуса ABS. ABS. Тип мотора бесщеточный электродвигатель постоянного тока. Вот. Ну и дальше все, что я и рассказывал, так скажем. Такие вот насадки идут. Инструкция по установке. Да, вот еще комплекты. Все для чего они идут. Если нужно, ставьте на паузу, читайте полностью. Для чего какая насадка. И вам станет понятно. Итак, самый главный минус, еще раз говорю, это емкость аккумулятора. Во-первых, аккумулятор очень долго заряжается. Не всеми зарядками, блоками зарядки, хотя все зарядки, которыми я пробовал его зарядить, хорошего качества. У меня все зарядки в доме это только Xiaomi, так как телефоны в основном Xiaomi, там Samsung, Apple, они не используются. В Samsung, как мы знаем, и Apple не идут комплектных блоков питания, поэтому самые лучшие и мощные блоки питания идут только от техники Xiaomi. И самый-самый мощный блок у нас это блок питания от ноутбука Honor. Там 100 с чем-то ватт, но им я не пробовал его заряжать. В основном я заряжаю от своего телефона блоком питания 90 ватт. Да, 90 ватт зарядка блоком. Его с комплектным кабелем от телефона, не этим комплектным кабелем заряжается достаточно быстро, нормально. Если же я пробовал заряжать от планшета Xiaomi производства, там у нас 33 ватта, он стоял очень долгое время, и до конца я так и не дождался его зарядки. Пробовал тоже. Автомобильная зарядка, тоже производство Xiaomi, вроде бы быстрая. Я тоже ставил его
на зарядку от прикуривателя, так он и не зарядился тоже. Возможно, это связано с кабелем, так как там кабель стоит уже не производство Xiaomi, а простой дешевый кабель. Телефон он заряжает, но, к сожалению, вот пылесос ни разу полностью у меня не получилось зарядить. Да, а кушает он очень быстро заряд, израсходует как бы, поэтому недостаток это то, что приходится бежать в дом, зарядить его, попылесосить автомобиль, как бы ждать, как некоторые там пылесосить, зашел, машину открыл и елозит одно и то же сиденье там по 10-15 минут, подголовники все, там все сиденье, само сидалище там пылесосит, думает, он запах оттуда выкачает, вытянет. Конечно, так вам хватит попылесосить одну сторону пассажира, например, полик и само сиденье. Если же поактивней я пользуюсь вот этой вот насадочкой, пылесосить все швы, быстренько прошел и свою машину содержать в чистоте, то есть один раз хорошенько убрать там, а потом какой-то небольшой мусор, пыль, какие-то небольшие камешки, которые на тканевом коврике и на ткани обивки автомобиля внизу собираются, попылесосить, прибрать, так скажем, этого пылесоса достаточно. Но если же, как есть любители, там взял этот, приобрел пылесос, потом тю, а шо я там пылесосил там 5 минут по пылесосу, він сів, а у него там, я не знаю, внизу курятник, а на парпризе можно картошку садить. Естественно, конечно, этого пылесоса будет недостаточно. Вы его будете вытряхивать раз 20, наверное, и заряжать раз 10, наверное, за все время, если ваша машина там состоит из говна и палок. Поэтому для поддержания чистоты этот пылесос, я считаю, вполне хороший. Да, возможно, есть какие-то более качественные вещи, но я думаю, там и цена соответствующая. Тот же пылесос Xiaomi, я о нем тоже также видел негативные отзывы, и не факт, что он бы был намного-намного лучше. В чем-то, может, были бы минусы, в чем-то были бы плюсы, поэтому я, в принципе, доволен, пользуюсь им и дома, и куда-то выйти, что-то продуть просто по хозяйству, где-то там что-то, где сложено, там, чтобы не убирать все щеткой, не вычищать, просто продул, а внизу просто это собрал или смел, например. Также и в автомобиле, где-то в двигателе открыл, продул пылесосом этим, где-то что-то запылесосил, да, пошел на зарядочку, поставил, отнес в машину, сложил. И все. Еще один недостаток у него есть. Сейчас наглядно я вам покажу. Это чехол. Вроде бы и хорошего качества, да. Я бы сказал, очень хорошего качества. Но комплектация не продумана. Тем более с 3 фильтрами, как у меня здесь было. Они были... 3 фильтра были здесь в комплекте. А как это все сложить, я просто не понимал. Он настолько был застегнут, сложен, что... Каким образом упаковывал продавец или производитель, мне до сих пор непонятно. Я его один раз расстегнул, и обратно сложить как следует у меня уже не получилось. Поэтому я считаю, что могли бы сделать просто какие-то надписи, да, какие-то расшивки под каждую насадку. И ну, типа инструкции, как складывать. То есть для каждой вещи должна была быть свое место. Тем самым, когда вы так в таком порядке его сложили, он у вас легко потом поместился и сумочка застегнулась. Иначе же сумочка просто не застегивает. Пылесос неважно, как вы будете складывать. В таком положении он помещается, либо в сложенном положении тоже. Можно и так его сложить. Вообще без разницы.
Вот. Но так как у нас там пустота, мы поставим его вот так, да, вот таким образом, чтобы все закрылось. Дальше, где у нас больше места, наверное, вот здесь будет. Сюда положим провод, сюда положим, нет, положим его вот в таком вот положении, состоянии. Положим в положение. Ну, он уже вот в натяге, да? Чехол находится в натяге, в нагрузке такой небольшой. Вот так вот более-менее лучше. Ну, вот этой вещи уже нету здесь места. Непонятно, куда ее складывать. И постоянно вот приходится играть вот такой вот тетрис. Я считаю это недостатком, конечно. Поэтому у меня уже есть идея такая, просто-напросто все ненужные насадки, которыми не пользуюсь, просто может убрать из этого комплекта. Вот. В таком натяге, в таком напряжении приходится застегивать эту сумочку. И убирать вот так в машину. Поэтому решайте сами, стоит ли покупать такую технику или нет. У меня есть небольшой шортс, записанный на канале, как я использую такой пылесос. Его также используют с этой длинной насадкой для раздувки мангала. Это просто вообще, я думаю, даже вот за 500 рублей на Авито, там, за 1000, кто бэушный продает, приобретите просто только для этих целей такой пылесос, потому что это просто незаменимая вещь. Без провода никакие фены вы не берете. Берете этот пылесос, за 3 минуты раздуваете мангал до такого состояния, что вы его просто убираете, и все уже готово. Просто нужно дождаться, когда сядут угли, и жарить шашлык. Это просто незаменимая вещь вот для этих целей. Для продувки какой-то, ну и для пылесоса тоже. Мне эта техника нравится. Спасибо за просмотр. Всем пока.